Всем привет, с вами Starbentwinkle с канала Пользуйтесь Реймудэш Сейчас я хочу вам показать мои новые поделочки э, Которые я с, э, вообще с компьютера сводила э, По ссылке... Эмпинотки, да, она делала в одной из своих мастерилок таких поняшек Я решила тоже сделать, мне понравились Они. Сильно понравились, только Реймудэшки пока что крыли отдельно да, я двоих уже сделала практически. Вот моя Рейнбоу. Правда, делала ее я их из бумаги простой. Да, вот. Видите, крылья еще не вырезаны. Вот крылья отдельно. Вот. Вторая пони, я ее сама придумала. Да, она классная. Вообще, они классные, но с подставками мне тоже нравится. Так, это которые я еще не сделала. Да, я их сегодня дораскрашивала. Это Джек с шляпкой, большой майкин тоже, только без плуга, по-моему, или не помню, как это называется. Лира мальчик, только, по-моему, глаза неправильно раскрасили, не помню точно. Ли, ну, и вообще я не хотела делать, ли, э, ну, такого мальчика, как Лиру. Просто я, не случайно попались такие цвета, я, рас, я прям в такой, блин. И, короче, получился такой мальчик, только вот с такой... Маркой другой. И это был этот. Не помню, как его зовут, но помните, из третьего сезона, ну, когда Реймбоу Dash поех... полетела в... в Академию Вендерболтов, там не помню, как его зовут, ну тоже выпигаз, но я его тоже расскажу по-другому. И, конечно же, я. И о чем и главная новость этого видео. Я хочу сделать конкурс. Ей. Я знаю, вас уже достали все эти конкурсы. Рисовать туда-сюда, туда-сюда. У вас, наверное, все уже папки переполнены. Кто такие собирает, у кого-нибудь уже, наверное, целая стопка на конкурсы этих рисунок, рисунков. Но нет. Это не рисунок. Да, не надо рисовать. Ну, м -м да. Я решил сделать конкурс, в котором не надо рисовать, да, но надо слепить свою любимую поняшку. Так, вот. Э, угу. Надо слепить свою любимую поняшку. Я знаю, что не все умеют лепить хорошо, но я сейчас скажу, какая поняшка может быть, или даже может быть даже и покажу. же, все помнят моих старых, любимых э поняшек из бластелина. Ну вот. Это та, которая мы прическу вместе делали. И ну, вот я достала еще ту... трикси. Вот. Только надо, ну, придуманные не допускаются. Вы можете сделать их в какой-нибудь позе, какой-нибудь там, типа, такой гордый, можете сделать закрытыми глазами, можете сделать ее лежачей, спячей, там, да хоть в стиле Квестри Ладно, нет, не надо рисовать, фото не надо делать в стиле Квестри надо нарис сделать как-нибудь свою любимую поняшу, э ой, слеп слепить как. У меня э, Rainbow, Dash. Ну, Rainbow Dash сейчас упакована, <laughs> я до сих пор с Греции ее не распаковала, представляете? Да, ой, я уже до четырех минут дотянула видео. До четырех минут с двенадцатью секундами, блин. Охей. Кстати, мне нам недавно с сестрой купили новый журнал пони. Да, я не буду сам журнал показывать. Вот, вот нам была такая волшебная коробочка. Хочешь Пинки Пай? Хочешь Рейнбо Пинки Пай, Рейнбо Дэш, Пинки Пай, Рейнбо Дэш. Да она открывается. Вот тут, по-моему, на кнопку нажимаешь, и она открывается. Да? И как? С часами, типа. Видите, тут стрелочку и... нет, а? Из циферки. Коробка времени какая-то. Кстати, я поздравляю. Хочу про... Короче, не знаю, как эта коробка открывается. Э, я хочу поздравить Милану Эл. Да. У нее 21 подписчик. Я за тебя очень рада. И мне очень приятно, что ты такие... Так мне, обо мне говоришь. И... Нет, мне реально, мне до слез приятно. Я очень люблю... Мне очень нравится, когда про меня говорят в своих видео. Ты не представляешь, как это приятно. И я просто не могу. Мне... Просто мне очень приятно, что тебе понадобилось, что тебе полезно то, что я сняла. Мне очень приятно, что что у тебя появилось три новых подписчика или два? Не знаю. Но это очень круто. Я за тебя очень рада, поздравляю. Да. И в общем это все. Я уже до 5 минут успела затянуть. Это все. Поки.